Какое у вас жизненное кредо? Кредо? Как сделать заднюю поверхность бедра? То же самое. Вот, я думаю. У меня замечательное 13 место. Волшебное. Понимаю, я не знаю. Это Да, все реально. Да, однозначно. Нужно просто отрастить железные яйца. В общем, теперь я прям специальная девочка Инстаграм почти. Сегодня один мой рабочий день трудовой. Сегодня буду проводить базовое обучение шугарингу. Пришли девчонки, которых очень хотелось бы научиться делать эпиляцию и себе, и своим подругам. И поэтому вот самое-самое такое сложное — это начать. Я всегда сравниваю это, как научиться кататься на велосипеде. Если один раз хорошо научился, потом помнишь всю жизнь. Мне кажется, это должны уметь все девушки. Не все могут учиться по роликам просто. И когда есть возможность все-таки пообщаться с преподавателем либо с опытным мастером, то это более эффективно, если хочется на этом зарабатывать. Вы нарисовали такую лепесочку одной толщины, длины, затем натянули кожу, помните, 180 градусов, помните, есть красная точечка. Мы поставим точечку и как бы переворот такой делаем. Смотрите, как хорошо волосочки все вылезли. Значит, протянула и вот вдоль кожи буду отрывать, смотрите. Намазал, натянул, снял. Второе упражнение — это длинную полосочку короткими стежочками снимаете. Видите, чтобы вот эту крайнюю точку научиться. Потом научитесь крутить такие розочки, прижимать и снимать. Мажу, теперь вдох. Молодец! Смотрите, сколько волос вы вырвали. И как просто, правда? Приехали в аэропорт. Сегодня буду ехать в Минск. Еще 1,5 часа, и я буду в Беларуси, если все хорошо пройдет. Пройду таможню. В Беларуси будет у нас общение с мастерами эпиляции. Вот такие рабочие дни. Сейчас пока солнечная Одесса. И у нас и новый терминал, и старый терминал, и мы ищем парковку. Сейчас думаю, сажусь в самолет, узнаю, где я сижу. В общем, не знаю, то, что я поздно регистрировалась, у меня замечательное 13 место. Волшебное. Посмотрим. Я, конечно, улыбнулась. Я в приветы не верю, но что-то оно как-то так прикольно. В общем, я немножко здесь поснимала вам наши взлетные полосы. И, честно, не знаю, решила снимать все, что в голову приходит, но я не очень часто летаю, но у нас самый ужасный аэропорт. Самый ужасный аэродром и взлетные полосы. И трясет больше всего. Это чисто вот приезжаешь в Одессу, но сразу чувствуется. И мне немножко стыдно. Короче, мне скучно, решила еще поснимать. Вот, девчонки снимаются, фоткаются. Кричат, я из России, я люблю Одессу. И прикольно, все на фоне самолета. И я думаю, почему мне не сфоткалась? Тоже достала только что телефончик и сфоткалась. Выставлю на Фейсбуке. И я с самолетиком. У меня уже есть я с губками, с уточкой. Вот, и теперь у меня есть в туалете фотоснимок, у меня есть фотоснимок еды. В общем, теперь я прям специальная девочка Инстаграм почти. Скучно одной лететь, малыши меня провожали, очень мне приятно. Семья дома осталась, поэтому я разговариваю с вами. И папа говорил, хорошо одному, не скучно самому. Ну, это... неправильно. Блин. Хорошо дурному, но скучно самому. Ну, в общем, типа про меня. Все, я пошла в гору. Приземлились, тут дождь, все мокро и холодно. У нас было солнышко. Не знаю, надеюсь, я не замерзну. Тут что-то одела короткое платьишко такое, весеннее уже. Кофту не хотелось. В общем, 15 место мое приземлилось точно так же, как все остальные места в самолете. Ничего особенного нет. Ни раньше не приземлилась, ни позже не приземлилась, как и весь самолет. Так что не верьте в приметы. Привет!
Привет, дорогая. Ты что? Ты покрасилась, я Ты меня не узнала? Нет, я тебя не узнала, представляешь? Я тебе честно говорю. Я Ужас, это все розовые кудря. Да, розовые кудряшки. А я, смотрите, подожди, ты снимаешь, да? А я... О, вижу! Ты серьезно? Ну, я без очков. А я смотрю, вроде... Девочки будут кушать. Мы заказали рыбу, салатик и немного белого вина. Я хотела отказаться от алкоголя, но Оля меня уговорила, нет повода не попробовать немного итальянского вина для настроения. Так что буду вспоминать потом Белоруссию по итальянскому вину. Надо было заказать картошки. Сейчас буду рисовать себе лицо. Причесалась. Я уже почти готова, утро, почти выспалась. Но я надеюсь, увижу людей, горящие глаза, и сразу получится у меня хорошее настроение, отличное, потому что я питаюсь энергетикой других людей. И чем больше отдаю, тем больше я получаю и испытываю от этого удовольствие. Но то таки. Я никак не могу привыкнуть, что я в таком новом образе. У меня такие розовые волосы. Вот вчера Ольга меня даже не узнала в аэропорту. И вот опять же, думаю, люди ждут, что приедет такая блондинка, я носачая, приедет девочка с розовыми волосами. Но оказывается, это у нас сейчас тренд такой, розовые волосы. Оля Полякова покрасила волосы в розовый цвет. Hard Kiss сейчас у нас с розовыми волосами. В общем, я тут случайно такая вся в тренде. Вот. Наконец-то мы приехали на нашу Доброе утро, субботнее. Вот у кого-то выходные, а кто-то работает. Работают настоящие профессионалы. Выходной, не выходной, да, Олечка? Ты такая... Да. А можешь... Бодрость такая с утра. Я сегодня буду все снимать. Можно поснимаю. Здравствуйте. Вот. Работайте себе, ну и работайте, не теребите. Ну, А где работает вопрос? да, вообще даже нигде вы В работаете. Беларуси сейчас Лукашенко написал приказ о том, что можно заниматься косметологией и эпиляцией без регистрации частного предпринимателя, без ИП. Вот. И поэтому очень в кулуарах обсуждается это активно. Налог от тунеядства убрали, да, но они хотят сделать это еще с 2019 года, ну, с 2019 года. Ужас. Если ты Налог не за платишь тунеядство. себя Это вообще ФЗ, потрясающе. и Налог за тунеядство. У нас в стране такого нет. Вот у меня уже мы поработали, пообщались. А вы откуда приехали, скажите? Из города Гомеля. Гомеля? Да. Очень спасибо вам большое. Как вам наше занятие? Очень было все замечательно, очень понравилось, продуктивно, познавательно, очень большим опытом. Приезжаем сейчас домой. Да? Очень Да. здорово. Есть над чем поработать. Да. А что вам вообще запомнилось такое самое? Например, одна вещь. Одна. Ну, больше всего запомнилось продвижение как в сфере открытия своего бизнеса. Ага, своего. а мы вообще мельком сегодня пробежали. Да, Но но это все равно как-то зерно так. подселило вам, это Да, все однозначно. реально. Да, однозначно. Нужно просто отрастить железные яйца, почесать их и идти на работу. И делать. И все, и не говорить, я не смогу. Спасибо вам большое. На канале YouTube у меня пользователь Ирина Макс добавила комментарий, попросила. Снимите, пожалуйста, видео, как удобно самой себе сделать шугаринг на зоне бедра сзади. У меня с этим проблема. Что с лицом, Оля? Нет, я просто сзади. Самой себе. Так, давайте я вам покажу, как делать. Вот вы мне снимите просто. Я примерно покажу, как сделать заднюю поверхность бедра. То же самое. Вот, я думаю, вот таким образом. Причем также растет и рост волос. Если тургор плохой кожи, вот я подтягиваю. Вот. И если Ну там же, тонкие, это получается, Яночка, по ходу роста волоса наносить. у нас как там волосочки растут? Вот, во внутреннюю часть бедра. Вот так. Да, во внутреннюю часть Вот бедра. так. Она коснулась. Так это вы против роста? Смотрите, вот у нас мы здесь рвем сюда, потому что они вот так растут. Вот так. Здесь мы рвем наружную сторону, понятно. А внутреннюю сторону, вот, они есть вот так. Если ты волосатый медвежоночек, то надо пойти к специалисту, к мастеру. Если ты делаешь сам себе, то
то значит не такая уж и проблема, правильно? Здесь очень часто и хаотично растут волосочки, и легко. Вообще сам себе качественно не сделаешь, мастер все равно сделает лучше. Правда. Но убрать основную массу, вот, можно и сюда выливать, вот сюда, и с этой стороны, вот. Кстати, мы разобрали. И также это. А как мне? Дорогие друзья, я обещала отвечать на некоторые вопросы, и сейчас я хотела бы ответить на вопрос, который оставили под комментарием с эпиляцией бикини. Пишет мне моя зрительница, наверное, так можно назвать, подписчик. Добрый вечер, Яночка. Подскажите, пожалуйста, почему у меня вот эта самая вишенка не получается? Вы поняли, о чем я говорю? Имею в виду, что именно с этой зоны не получается сделать удаление волос. Вроде натяжение хорошее, сухость кожи проверяю, пасту беру самую плотную всегда, а вот из-за этого прям страх появился перед клиентом. Спасибо за ответ. Значит, чтобы убрать в этом месте вишенки, еще раз посмотрите видео, как выбрать правильную плотность пасты. Потому что очень плотная паста, она может приклеиться только к поверхности волосков и не вырвать. Не бойтесь, возьмите пасту чуть мягче или подогрейте свою плотную пасту, она хорошо протечет и вы легко ее снимете. Если вам сложно снять, смотрите мои 5 основных ошибок при эпиляции. То есть используйте плотный кусочек, либо ленточку. А еще запомните один простой секрет. Дело в том, что в этом месте бывают очень жесткие волосы, очень туго сидят. И их реально физически бывает сложно вытащить, потому что очень глубокое залегание фолликула, особенно у восточных девушек. Поэтому, знаете, как пучок травы. 3 волосинки вырываются легко, а огромный пучок вы вырвать не можете, очень сложно. Удаляйте по чуть-чуть, маленькими кусочками, с одной стороны, с другой. И так вы сможете убрать весь участок. Это действует правило «глаза боятся, руки делают». Работайте по чуть-чуть, и надеюсь, мои советы вам помогли. Спрашивайте, пишите комментарии. Спасибо большое. Мы зашли в такую вот кафешку в национальном стиле в Беларуси, и я заказала себе мочанку. Мочанку. Вот. Это нужно так брать эту штуку, макать, правильно? И что дальше? И есть? Ешьте. А как? Вот так. Но вообще есть вилка, ложка. Это ножик. А как, ну еще как правильно? А как в деревне едят? Руками уже. Да? Макают? Поэтому моча. И Да, руками я бы вот так делаю, резаю туда, и потом просто. попробуем. Потому что А они еще у так нас белорусский квас с бункера. Прошла регистрацию наконец-то. Сейчас тут надо найти, где здесь вход, через эти ленточки все. Вот, очень много иностранцев. Не похоже как-то на одесситов. Мой пассажир. Очень, ну не знаю, боялся, что или крестился перед тем, как лететь. Вот. Я тоже немножко боюсь, когда слетаешь и когда садишься, когда просто летишь ровно, то не страшно. И мой сосед, мне кажется, это очень известный этикет. Но я стесняюсь его спросить, потому что я не помню, как это было. Но вижу лицо знакомое. Даже не знаю, как люди на это реагируют. Раздражает это или нет. Не знаю, что делать. Делать вид, что не знаешь, тоже было как-то. Вы из Москвы летите? Да. Да? В Одессу или дальше куда-то? Я потом и... Это, знаете, как писатель встретился со своим одноклассником. Говорит, ой, 100 лет тебя не видел, как... Слушай, у меня... Я выпустил сборник рассказов, сейчас роман дописал, издательство приняло $1,5 миллиона предоплата. Сейчас по повести моей сериал будут снимать. Что все о себе, да о себе. Давай поговорим о тебе. Ты читал, как вас видите? Может. Какое у вас жизненное кредо? Кредо? Нет предела совершенства. Вот работать над собой надо, это очень сложно. Искать, знаете, когда ты думаешь, что я уже... Найти в чем совершенствоваться, найти в себе.
во всем, вот. А есть же люди, которые считают, все, мне ничего не надо, я самый умный. Вот это вот ужасно. Может быть, они в гармонии как раз находятся. Это, знаете, кто в гармонии называется, не подрастают крылышки, они улетают на небеса. Уважаемые пассажиры, наш самолет готов до А тут нас посадки. тут держится Просим вас переконаться, что все электронные да мне провода все включены, притягивает. ремень Вот только я стану идеалом, я Теплый вертикальный установивший столицы Женщина, зашли значит, я до еще с зала. вами, ребят, я такая же, как Водитель вы. Джеки на плане Я сегодня летела в самолете и гадала, летит возле меня известная личность или нет, но настолько знакомый, думаю, где-то я видела. Оказалось, это Олег Фомин. Я смотрела с ним потрясающий фильм. И вообще очень много фильмов оказывается. И, в общем, я достала камеру и говорю, можно я вас поснимаю? Они, конечно, удивились, он с коллегой был, с Владимиром. Вот, что за новый формат. Пришлось рассказать, что у меня есть подписчики, зрители Ютуба, что им очень интересно знать, что вокруг меня происходит, моя жизнь. И что на самом деле это здорово, когда люди открыты миру и общаются. Мы начали, как знаете, посторонние люди, слово за слово. Они говорят, вы, наверное, по психологии читаете семинары. Я говорю, да нет. Вот, я просто про красоту рассказываю. Было очень приятно, как попутчики в поезде, так и попутчики в самолете, оказывается, полетчики. Мы говорили о книге, говорили о том, что самолеты не летали сейчас из Москвы все, потому что замело очень сильно, а в Одессе хорошая погода. И Олег Фомин пригласил меня на спектакль. Говорит, мы играем в спектакль, из-за нелетной полета его перенесли, но я все равно хотела бы, чтобы вы пришли посмотрели. Приходите, пожалуйста. Вот, очень здорово. Неожиданно так дал свой телефон, я позвонила, и он забронировал для меня место у администратора. И вот сейчас я еду на спектакль. Посмотрела, оказывается, крутое такое мероприятие. Я не знала, наверное, никогда бы не подумала, что меня кто-то что-то заставит после самолета вместо дивана поехать на спектакль. Знаешь, как говорят, Игорь, язык до Киева доведет, а меня на спектакль переведет. Ой, давай нам афишу хоть найдем, я хоть покажу афишу, что это такое. Спасибо Олегу Фомину. Очень добрый, хороший человек. У него улучшится карма, и будут у него летать бабочки над ним, цветочки цвести, когда будет проходить, и ангелы над головой. Помогать ему во всех делах, потому что он помогает таким людям, как я. Все, пошли. Последнее время такое ощущение, что я наблюдаю, как похоронная процессия забрела в цирк. Вот вроде бы все печально, и тут же рядом. Можно что спрашивать врача? Конечно. Как там вот это все? Как оно все устроено? Как это все? Понимаете, о чем я? Понимаю. Я не знаю. Про телевидение не надо говорить? Не надо. Ежедневно людей держат в курсе свежих убийств. Подробно рассказывают, что у кого где, а главное как. А кино? Ну, вы давно смотрели фильм «Без трупов»?